Результат работы 8-го дня. Перекрыли печку 3 рядами полностью. И вот еще ряд сверху вывели. Здесь будет труба идти, переход на сэндвич. Переход на сэндвич будет до балок перекрытия. Тем самым здесь получится сэндвич внутри. И снаружи будет кирпичная кладка. Как бы труба гильзованная будет. То есть включит возможность возгорания. То есть пожарную безопасность мы тем самым соблюдем. Ну вот в этом случае, как бы, я бы, допустим, в обычном случае я бы просто продолжил трубу ложить, да, дальше. Но здесь заказчик попросил сделать стенки трубы, стенки печи, полностью все по кругу стены, продолжить кладку до самого верха. То есть еще примерно 10-12 рядов будет возводиться до самого верха, и труба будет находиться внутри, гильзованная сэндвич трубой. Вот сейчас поеду, закуплю сэндвич трубы, и завтра уже продолжим кладку и будем выводить через кровлю трубу сэндвич. Вот, кстати, интересный момент. Вот у меня малярный столик такой вот, многие его знают. Вот я его таким образом нещадно эксплуатирую. Здесь на нем и леса, и кирпич. И я, наверное, порядка 100 килограмм вешаю. И вот я на нем стою, и все прекрасно работает. Очень хороший столик. Стоит в Бауцентре, по-моему, там, или в Леруа порядка 3200 рублей. Очень замечательная штука. Соорудили вот такие леса вокруг печи. Ходим, кладем. С этой стороны алюминиевые лесишки, тоже мои старые, уже давно приобретал. Они очень удобные, легкие. Здесь с этой стороны задвижечка находится. Вот она. С этой стороны задвижечка тоже будет, стоит. Очень все удобненько. Все на связи. Скоро будем затапливать.